e Ты Не, мы на свисате. Бирки? Да? Церковный сайт. У меня парнишка работает сейчас. Это был хороший сайт, кстати. Он занимается всем историей, когда все ловлю где-то лет на Б. 7,5 тысяч. Посмотрим. Все. Ну, недавно, вот здесь. Китай, Индонезия, США, Аргентина, Латвия, да? И он работает, интернет клуб сделал. Страничку сделал сайт сделал. скидывается фотографии. Ну так интересная пенсия. Гирки до Старосова. Там тоже только около него, как в вы Янице. Там же, наверное, русское поселение было, Тоже 10 хат до церкви, 10 за церковь. все тут тяжко бывает, что... Как и в Тевене. Ну, тоже так само. Хоть 30, но толку никакого не было. Там золотая крыша, там... Да, ну что, да, что ж ты хочешь? Так трохи, ну так, то есть приделаться. А ты давно уже, полстрих, Год. Ривно. Uh -huh. Год и до сегодняю. Там да? писал меня, один, другой. Тебе ж трое Трое. Пацаны Коломана, а вона. Тут в Александрии живет. А служит? А? Он служит. Служа В зоне работы, понимаете. Сержантом и учиться в академии. В Александре есть. И там служил. В пришел, так пришел. Его сразу взял. Дітей ну, в нього то що він зробив. Та боліє та що ж ти, що не важко. Важко те, що ми один одному нічого не, не судіснуємо, оце важко, а так то. Это что я попросил, то я выполняю. Да я мне не помочь. Я так бываю, батюшка, если приедет вопросы. Андрей Сергеевич, мамочка, проблемы с вас. Прощайся. Митрополита Киевского и всея Украины, и Святоуспенские Киево-Печерские лавры, священно Архимандрита, да поменяет Господь Бог во Царстве Своем, всегда мне присно и во век. и монашеский чин, притчи церковный, братья святого храма сего, нуждающихся, боющих, жертвователей, благоукрасителей и прихожих святого храма сего, Богом хранимую страну нашу, вас и всех православных христиан,

Святых и праведных, богатец, Егим и Анны, И всех святых помилует и спасет нас, Яко благ и человека любит. Thank you. едином духовном, надеюсь, искреннем порыве, который прежде всего обусловлен нашим стремлением соединиться в евхаристической чаше и действительно не просто как бы знать, а познать, ощутить, что мы являемся братьями и сестрами во Христе Иисусе. Для меня, безусловно, сегодняшний день особенный, потому что сегодня вся полнота нашей Александрийской парки собрана в лице священнослужителей многих приходов 11 районов нашей области. И для, для меня, безусловно, очень важно, что в эти трудные времена, во времена, когда не, трудность не в том, что... Плохо в экономике, там еще в чем. А прежде всего плохо в том, что человек сегодня растерзан, я бы сказал, современным миром. И в это время мы имеем с вами прекрасную возможность единым сердцем, едиными устами прославить Господа и тем самым утвердить в себе. Вот тот человеческий образ, которого так мало сегодня осталось в людях. Вот я, когда общаюсь с учителями, я часто говорю им, есть три очень прекрасных слова, которые вы все замечательно знаете. Это слова образования, слова воспитания, слова просвещение. Эти слова имеют очень глубокий христианский смысл, и, собственно говоря, христианское происхождение. Так вот, говоря об образовании, можно сказать, что это есть процесс, когда в маленьком, еще совсем смышленном человечке, ребенке воспитывает некий образ. И когда говорят, что вот родился ребенок, родился уже человек. У нас такая гуманистическая философия сегодня в педагогике, там, во всех других отраслях нашей жизни. Это неправильно, потому что родиться может слоник, собачка. А человек рождается, он еще не рождается полноценным человеком, он еще должен стать. Это животный мир, там все просто. Родился, все, ты есть, тот, кто это есть. А вот у человека не так. Когда-то Иоанн говорил, что человек должен быть подобен куриному яйцу. Сначала курочка высиживает это яичко. И если вовремя это яичко не согреть, если вовремя эту личность не обогреть душевным теплом, то, ну что потом делают хозяйки? Используют для приготовления какой-то пищи. А вот если это яйцо куриное прогреть, из него появляется жизнь. Красивая, пушистая, желтая. Вот точно так же и человек. И когда я говорю об образе, то я говорю это для того, чтобы вы, дорогие мои, понимали, что сегодня, к сожалению, человечеством утрачен образ, который нам запечатлил Господь в наших сердцах от рождения и которому в своей жизни мы должны соответствовать и следовать. То есть это образ Божий. И когда мы говорим об образовании, то мы говорим не о том, чтобы напичкать ученика, ребенка, знаниями каким-то, а прежде всего, чтобы в нем сформировать... Чтобы нас сознается, что Господь являлся нам для того, чтобы стать в центре нашей жизни. К сожалению, мы говорили о образе Божьем, а образ Божий теряется, потому что мы выбираем...